Итак, всем привет, друзья! Сегодня у нас Casio Silviana. Это серия AP450. Вот, клиент к нам обратился с проблемой, то, что у него дребезжат клавиши. Вот такой вот ужас периодически бывает слышно во время. Вот. Но проблема в том, что, к сожалению, не всегда можно устранить эту проблему, скажем так, своими силами. Вы можете произвести инициализацию сброса. Это делается так: выключаете инструмент, зажимаете самую правую одиночную клавишу, не отпуская клавишу, включаем инструмент и ждем. Ждем, еще раз повторяю, не отпуская крайнюю клавишу. Вот, я могу сказать, что всего у 1% примерно данная, скажем так, опция помогает как бы сбросить, но в 99% случаев, к сожалению, это не решение. Как видим, инициализация сброса не помогла. Вот. Проблема здесь непосредственно в самой материнской плате. Вот. Если вы еще не пытались ее отремонтировать, скажем так, в сервисах или у ребят, которые много обещают, но при этом как бы очень-очень долго тянут, вот, вы можете обратиться к нам. Такой ремонт занимает порядка 2-3 дней. Все у нас в наличии имеется, и если, скажем так, вы обращаетесь напрямую, сразу имея такую поломку, вот когда у вас инструмент полностью загружается и есть эта проблематика, то без всяких проблем мы можем восстановить ее, как бы, и вам не придется переплачивать за новую материнскую плату там почти 50 тысяч рублей. Вот. Цены на ремонт они доступны, они ниже вдвое самой материнской платы, даже втрое практически бывает. Поэтому, если вдруг вы столкнулись с такой проблемой, можете писать мне, звонить мне, я вам подскажу. Вот, у нас все имеется для ремонта. Все свои контакты оставлю в описании под видео. На этом прощаюсь, всем удачи!